так, с понедельника мы лечимся, а заболела у нас когда? Неделю где-то, даже дней 10. 10 дней до, да? Начнем снизу вверх. Ну, на всем протяжении. Все забито, видишь, что не сжимается вена. Все нажимаем, видишь, и крови нет. Тут тоже не сжимается практически. Хотя вот внутри есть какая-то гипоэхогенность, но крови нет. Не нравится. Помнишь картинку? Он прям висел. Да. Кашля нет. Нет. Почему должен быть кашель? Если оторвался, улетел, будет кашель. Я думаю, завтра мы тебя отпустим домой. Анализы посмотрим. Здесь фиксировано все. Здесь ничего нет уже.